Здравствуйте! Сегодня поговорим о повести «Метель». Ей предпослан эпиграф, который в очень таком компактном виде отражает основные события, которые здесь произойдут. Эпиграф из поэмы Жуковского «Светлана», поэмы романтической. Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокий. Вот в сторонке Божий храм виден одинокий. Вдруг метелица кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит печаль, кони торопливы чутко смотрят в темную даль, воздымая гривы. Те события, которые изображены в начале повести, они, в общем, тоже укладываются в, такую, может быть, схему романтического произведения. Главная героиня Марья Гавриловна воспитана в дворянской мелкопоместной семье и по натуре своей, по своим склонностям очень напоминает Онегинскую Татьяну. Марья Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что молодой человек пылал равную страстью, и что родители его любезной, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать, а его принимали хуже, нежели отставного заседателя. Наши любовники были в переписке и всякий день видались наедине в сосновой роще или у старой часовни. Там они клялись друг другу в вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Переписываясь и разговаривая таким образом, они, что весьма естественно, дошли до следующего рассуждения. Если мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам будет обойтись без нее? Разумеется, что эта счастливая мысль пришла сперва в голову молодому человеку и что она весьма понравилась романическому воображению Марьи Гавриловны. Ну, вот видите, любовь к французским романам, стремление ощутить себя героиней французского романа. Вот эта история любви двух молодых людей, счастью которых препятствует воля родительская. Все это, в общем, весьма романтическая история, и интонация, которую использует Пушкин, рассказывая эту историю, она, конечно, вполне ироничная. То есть такое ощущение, что сам автор к этим событиям всерьез, в общем, не относится. Ну вот, когда наступает зима, и возлюбленным встречаться все сложнее и сложнее, они задумывают бегство Марьи Гавриловны из родного дома и хотят тайно обвенчаться для того, чтобы потом, когда они уже поставят родителей Марьи Гавриловны перед фактом, обрести их прощение, пасть в их объятия, и дальше, собственно, предполагается вполне благополучная и счастливая жизнь. И вот когда они готовятся к вот этому побегу, когда
Владимир едет в церковь в соседнюю деревню для того, чтобы договориться со священником о том, чтобы их тайно обвенчали, а вот это все напоминает читателю ту историю, которую расскажет Лев Толстой в романе «Война и мир», в том случае, когда Наташа Ростова решит бежать с Анатолием Курагиным и тоже тайно обвенчаться. Я напомню вам небольшой фрагмент. Анатоль последнее время переселился к Долохову. План похищения Ростовой уже несколько дней был обдуман и приготовлен Долоховым. И в тот день, когда Соня, подслушав у двери Наташи, решилась оберегать ее, план этот должен был быть приведен в исполнение. Наташа в 10 часов вечера обещала выйти к Курагину на заднее крыльцо. Курагин должен был посадить ее в приготовленную тройку и везти за 60 верст от Москвы в село Каменку, где был приготовлен растриженный поп, который должен был обвенчать их. В Каменке была готова подстава, которая должна была вывести их на Варшавскую дорогу, и там на почтовых они должны были скакать за границу. Ну, как видите, у Толстого все довольно обстоятельно, гораздо более подробно и сложно. Но и там, собственно, создан сценарий возлюбленными, и они намереваются, конечно же, этот сценарий осуществить. Вот когда срывается этот побег Наташи, Марья Дмитриевна Ахросимова рассказывает ей о том, что Анатолий не смог бы на ней жениться в любом случае, потому что он уже женат. И потом это известие подтверждается Пьером Безуховым. Но Наташа потрясена, конечно, этим сообщением, но для эгоистичного, абсолютно безнравственного и безответственного Анатолия Курагина вот этот факт того, что он уже, будучи женатым, пытается увести девушку, с которой намерен обвенчаться, не является препятствием. И, собственно, здесь вообще весь сценарий срывается из-за того, что в события включается Соня, которая разгадывает эти планы, сообщает Марье Дмитриевне, и намерения разоблачены, побег срывается. В повести Пушкина препятствием для осуществления замысла оказывается природное явление – метель. И здесь очень интересно посмотреть, как эта метель изображена в повести Пушкина и как она изображена в произведении Льва Николаевича Толстого. Ну, теперь уже не в «Войне и мире», а в другом рассказе, о котором я чуть-чуть позже скажу. Итак, целый день Владимир был в разъезде. Утром был он у жадринского священника, на силу с ним уговорился, потом поехал искать свидетелей между соседними помещиками. Первый, кому явился он, отставной 40-летний корнет Дравин, согласился с охотою. Это приключение, уверял он, напоминало ему прежнее время и гусарские проказы. Он уговорил Владимира остаться у него отобедать и уверил его, что за другими двумя свидетелями дело не станет. Уже давно смеркалось. Он отправил своего надежного Терешку в Ненарадово, свою тройку, и с подробным обстоятельным наказом, а для себя велел заложить маленькие сани в одну лошадь, и один без кучера отправился в Жадрино, куда часа через 2 должна была приехать и Марья Гавриловна. Дорога была ему знакома, а езды всего 20 минут. Но едва Владимир выехал за околицу, в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел.
В одну минуту дорогу занесло, окрестность исчезла во мгле мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снегу. Небо слилось с землею. Владимир очутился в поле и напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь ступала на удачу и поминутно то въезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления, но ему казалось, что уже прошло более получаса, а он не доезжал еще до Жадринской рощи. Прошло еще около 10 минут. Рощи все было не видать. Владимир ехал полем, пересеченным глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось. Лошадь начинала уставать, а с него пот катился градом, несмотря на то, что он поминутно был по пояс в снегу. Наконец он увидел, что едет не в ту сторону. Владимир остановился, начал думать, припоминать, соображать и уверился, что должно было взять ему вправо. Он поехал вправо. Лошадь его чуть ступала. Уже более часа был он в дороге. Жадрино должно было быть недалеко. Но он ехал, а полю не было конца. Все сугробы да овраги. Поминутно сани опрокидывались, поминутно он их подымал. Время шло, Владимир начинал сильно беспокоиться. Наконец в стороне что-то стало чернеть. Владимир поворотил туда. Приближаясь, увидел он рощу. «Слава Богу!» – подумал он, – «теперь близко». Он поехал около рощи, надеясь тотчас попасть на знакомую дорогу или объехать рощу кругом. Жадрино находилась тотчас за нею. Скоро нашел он дорогу и въехал во мрак дерев, обнаженных зимою. Ветер не мог тут свирепствовать, дорога была гладкая, лошадь ободрилась, и Владимир успокоился. Но он ехал, а Жадрина было не видать. Рощи не было конца. Владимир с ужасом увидел, что он заехал в незнакомый лес. Отчаяние овладело им. Он ударил по лошади. Бедное животное пошло было рысью, но скоро стало приставать. И через четверть часа пошло шагом, несмотря на все усилия несчастного Владимира. Когда герой доехал до какой-то незнакомой ему деревеньки, он, постучав в окно одного из домов, спросил у хозяина, далеко ли до Жадрина, и тот сказал, да нет, недалече, верст 10 всего будет. И Владимир, конечно, впал в полнейшее отчаяние. Разумеется, к назначенному времени до церкви он не доехал, а когда, наконец, добрался до нее, там было уже все закрыто, не было никакого света, и на этом месте Пушкин оставляет своего героя и переносит своего читателя в дом Марьи Гавриловны, куда она, разумеется, должна была вернуться после вот этого неудавшегося побега. Но прежде чем мы продолжим разговор о сюжете повести, мы теперь обратимся к тексту Льва Николаевича Толстого, поскольку он настаивал на том, что повести Белкина должны быть школой для русских писателей, то, разумеется, что и сам он предполагал, что нужно учиться у Пушкина. Он уже в 80-е годы написал рассказ, который назывался «Хозяин и работник», и там он тоже создает такую ситуацию, когда герой оказывается в пути в момент разрастающейся, усиливающейся метели. Василий Андреевич, герой Толстого, не стал пережидать эту метель, потому что он очень торопился поехать на торги, где надеялся приобрести рощу по очень выгодной для него цене. Ему представлялось, что это, в общем, очень существенное дело, и он очень хотел эту рощу приобрести, и поэтому пренебрег даже вот таким знаком судьбы, как явно ухудшающаяся погода.
Между тем Василий Андреевич и ногами, и концами повода гнал лошадь туда, где он почему-то предположил лес и сторожку. Снег слепил ему глаза, а ветер, казалось, хотел остановить его, но он, нагнувшись вперед и беспрестанно запахивая шубу и подвертывая ее между собой и мешавшей ему сидеть холодной сиделкой, не переставая гнал лошадь. Лошадь, хотя с трудом, но покорно шла иноходью туда, куда он посылал ее. Минут 5 он ехал, как ему казалось, все прямо, ничего не видя, кроме головы лошади и белой пустыни, и ничего не слыша, кроме свиста ветра около ушей лошади и воротника своей шубы. Вдруг перед ним зачернелось что-то. Сердце радостно забилось в нем, и он поехал на это черное, уже видя в нем стены домов деревни. Но черное это было не неподвижно, а все шевелилось, и было не деревня, а выросший на меже высокий чернобыльник, торчавший из-под снега и отчаянно мотавшийся под набором кнувшего его все в одну сторону и свистевшего в нем ветра. И почему-то вид этого чернобыльника, мучимого немилосердным ветром, заставил содрогнуться Василия Андреевича, и он поспешно стал погонять лошадь, не замечая того, что, подъезжая к чернобыльнику, он совершенно изменил прежнее направление и теперь гнал лошадь совсем уже в другую сторону, все-таки воображая, что он едет в ту сторону, где должна была быть сторожка. Но лошадь все воротила вправо, и потому он все время сворачивал ее влево. Опять впереди его зачернелось что-то. Он обрадовался, уверенный, что теперь это уже, наверное, деревня. Но это была опять межа, поросшая чернобыльником. Опять так же отчаянно трепыхался сухой бурьян, наводя почему-то страх на Василия Андреевича. Но мало того, что это был такой же бурьян, подле него шел конный, заносимый ветром след. Василий Андреевич остановился, нагнулся, пригляделся. Это был лошадиный, слегка занесенный след и не мог быть ничей иной, как его собственный. Он, очевидно, кружился и на небольшом пространстве. «Пропаду я так», – подумал он, но чтобы не поддаваться страху, он еще усиленнее стал погонять лошадь, вглядываясь в белую снежную мглу, в которой ему показывались как будто светящиеся точки, тотчас же исчезавшие, как только он вглядывался в них. Ну, вы, вероятно, заметили, что в описании метели Пушкин и Толстой используют одни и те же элементы. Это сильнейший ветер, который все заглушает. Это невозможность разглядеть пути из-за слепящего снега. Это ложные ориентиры. И тому и другому героям кажется, что они едут по верному пути, и кажется, что они видят намеченную цель. Но это оказывается заблуждением. И там мы видим проявление надежды героев на то, что лошадь как-то вывезет их на правильную дорогу, и вот мучение лошади и невозможность преодолеть эту страшную совершенно непогоду. А ложные ориентиры – это, конечно, вот такая метафора, которая отражает жизненные заблуждения героев. Для Владимира это представление о том, что они задумали с Марьей Гавриловной очень интересное и перспективное приключение, вот это бегство и тайное венчание. А для Василия Андреевича это восприятие вот этой дешевой рощи как одной из главных целей жизни, что, в общем, тоже оказывается заблуждением, потому что жизнь-то человеческая, она дороже стоит, чем любая роща. И, наверное, не стоило так рисковать жизнью и своей, и своего работника Никиты, который, в общем, уже находится на грани замерзания и смерти. Вот и та, и другая, значит, и то, и другое произведение, в общем, акцентируют на это
внимание читателя. Но вернемся к метели и посмотрим, как дальше развиваются события. Когда родители Марьи Гавриловны обнаружили, что их дочь серьезно занемогла, они вообще не знали, что она ночью отсутствовала дома, они обнаружили ее вот в таком отчаянном состоянии только на следующий день. Они призадумались о том, что могло бы вызвать такое нервное состояние их дочери, которая, в общем, обращалась с довольно серьезным заболеванием. Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако же ее слова были столь несообразны ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что дочь ее была смертельно влюблена во Владимира Николаевича и что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Она советовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и, наконец, единогласно все решили, что, видно, такова была судьба Марьи Гавриловны, что суженого конем не объедешь, что бедность не порок, что жить не с богатством, а с человеком и тому подобное. Нравственные поговорки бывают удивительно полезны в тех случаях, когда мы от себя мало что можем выдумать себе в оправдание. Ну и опять по своему обыкновению Пушкин иронизирует над вот этими попытками героев разгадать, собственно, судьбу, в данном случае судьбу своей дочери, и вот это стремление найти правильный путь, верную линию поведения для того, чтобы помочь своему дитя. Значит, вот в стремлении как-то помочь своей дочери, облегчить ее состояние, они пишут письмо Владимиру, который пока еще не появляется в их доме, и через несколько дней получают от него совершенно немыслимый ответ. Владимир писал, что больше он никогда в жизни не появится в их доме, что ноги его там не будет, и что он вообще не хочет ничего слышать ни о Марье Гавриловне, ни вообще об их отношениях. Ну, никто, конечно же, не может понять, с чем это связано, а тем временем настает 1812 год, Владимир уходит на войну, проходит определенное время, умирает отец Марьи Гавриловны, она оказывается единственной наследницей, взрослеет, приобретает какую-то определенную самостоятельность, но уже забывает вот эти горькие впечатления от своей несостоявшейся романтической любви. И будучи окруженной довольно большим количеством молодых людей, из которых она могла бы выбрать себе спутника, она, тем не менее, не торопится этого делать, потому что не видит никого достойного. До тех пор, пока в ее окружении не появляется новый герой. Мы уже сказывали, что, несмотря на ее холодность, Марья Гавриловна все по-прежнему окружена была искателями. Но все должны были отступить, когда явился в ее замке раненый гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице и с интересной бледностью, как говорили тамошние барышни. Ему было около 26 лет, он приехал в отпуск в свои поместья, находившиеся по соседству деревни Марьи Гавриловны. Марья Гавриловна очень его отличала. При нем обыкновенная задумчивость ее оживлялась. Значит, появляется новый герой, который тоже, в общем, имеет какие-то такие черты романтического героя: бледность, некоторую таинственность, вот такую сдержанность. Бурмин был в самом деле очень милый молодой человек, он имел именно тот ум, который нравился женщинам, ум приличия и наблюдения, без всяких притязаний и беспечно насмешливый.
Развиваются отношения между молодыми людьми, и Марья Гавриловна никак не может понять, почему столь сдержанно ведет себя Бурмин, почему он не торопится как-то объясниться с ней, и ей представляется, что между ними должны развиться такие отношения, которые могут привести к свадьбе, она бы совсем была не против. Ну и вот однажды, когда Бурмин в очередной раз приходит к Марье Гавриловне, застает ее в саду, начинается вот такой вот разговор исподволь, и Бурмин вдруг переходит к совершенно откровенному объяснению и рассказывает Марье Гавриловне, ну, совершенно невероятную историю. «Добрая, милая Марья Гавриловна, не старайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, что вы бы согласились сделать мое счастье, если бы... Молчите, ради Бога, молчите, вы терзаете меня. Да, я знаю, я чувствую, что вы были бы моею, но я несчастнейшее создание. Я женат». Марья Гавриловна взглянула на него с удивлением. «Я женат», – продолжал Бурмин, – «я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена, и где она, и должен ли свидеться с нею когда-нибудь». «Что вы говорите?» – воскликнула Марья Гавриловна. «Как это странно! Продолжайте, я расскажу после, но продолжайте, сделайте милость». «В начале 1812 года, – сказал Бурмин, – я спешил в Вильну, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель, и смотритель и ямщики советовали мне переждать. Я их послушался, но непонятное беспокойство овладело мною. Казалось, кто-то меня так и толкал. Между тем метель не унималась. Я не вытерпел, приказал опять закладывать и поехал в самую бурю. Ямщику вздумалось ехать рекой, что должно было сократить нам путь 3 верстами. Берега были занесены, ямщик проехал мимо того места, где выезжали на дорогу, и таким образом очутились мы в незнакомой стороне. Буря не утихала. Я увидел огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню, в деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена, за оградой стояло несколько саней. По паперти ходили люди. «Сюда, сюда!» – закричало несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ты замешкался?» – сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке. Поп не знает, что делать. Мы готовы были ехать назад. Выходи же скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви, другая терла ей виски. «Слава Богу», – сказала эта, – «на силу вы приехали, чуть было вы барышню не уморили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, начинайте, батюшка», – отвечал я рассеянно. Девушку подняли, она показалась мне не дурна, непонятная, непростительная ветренность. Я стал подле нее перед налоем. Священник торопился, 3 мужчин и горничная поддерживали невесту и заняты были только ею, нас обвенчали. «Поцелуйтесь», – сказали нам. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Я хотел было ее поцеловать. Она вскрикнула: «Ай, не он, не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого препятствия, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» «Боже мой!» – закричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женою?» «Не знаю», – отвечал Бурмин, – «не знаю, как зовут деревню, где я венчался, не помню, с которой станции поехал. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру на 3-й уже станции. Слуга, бывший тогда со мною, умер в походе, так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой подшутил я так жестоко, и которая теперь так жестоко отомщена». Ну, во-первых, видите, как кратко изложена вся история Бурмина. Очень конспективно, в отличие от тех фрагментов, которые мы читали до того, да, описание метели,
блужданий Владимира, хлопот вокруг Марьи Гавриловны, ее родителей. Здесь очень кратко. Вот произошло то-то и то-то. Но вот что интересно. Во-первых, как Пушкин создает сюжет. Все очень просто, все очень незамысловато. Но вот в том месте, где родители Марьи Гавриловны получают отповедь от Владимира в ответ на свое письмо, нам же не раскрывается тайна его вот такого резкого изменения, его состояния, отношения к Марье Гавриловне, да? Мы пока ничего не предполагаем. То есть, если хотите, это вот, ну, такой вот интригующий момент, который раскрывается только в самом конце. Значит, Владимир так потрясен, потому что он получает известие о том, что Марья Гавриловна за кого-то другого вышла замуж. Именно поэтому он отказывается в дальнейшем иметь с ней какие-то отношения. Во-вторых, я вот вначале недаром обратилась к роману «Война и мир» и к той ситуации, когда Анатоль собирается похитить Наташу. Вот мы сказали о том, что он был женат, но его это совершенно никак не смущало. Это абсолютно не влияло на его желание вот, заполучить понравившуюся ему девушку. А здесь вы посмотрите, с каким человеком исключительной порядочности мы столкнулись. Значит, он сам абсолютно не помнит ни деревню, ни пути к ней, ни свою невесту, ни как она выглядит, ни где ее можно было бы найти. Единственный свидетель, слуга, который с ним тогда был, он умер. То есть, значит, у него нет никаких таких вот причин внешних для того, чтобы лишить себя счастья, которое сейчас идет ему в руки. Но вот это чувство порядочности и ответственности за тот легкомысленный шаг, который он когда-то сделал, и понимание того, что если он обвенчан, значит, он в любом случае не свободен, даже если он не разглядел своей жены. Что здесь улавливается? Вот Пушкин уже во второй повести показывает, что воздействовать на судьбу человек не может. Его жизнь прописана свыше. Тот сценарий, который он сам составляет, вряд ли может в точности осуществиться, потому что вообще линия нашей жизни состоит из стечений обстоятельств. И кто, как не Толстой, всегда потом на этом настаивал. «Ничто не причина, и все причина», – говорил он в своих философских рассуждениях о том, что, собственно, движет историю и что направляет жизнь человеческую. А над чем властен человек? А человек властен над своим поведением и над своими поступками. И когда он делает правильный вывод и верный выбор, и когда он опирается на нравственные какие-то убеждения, судьба его вознаграждает. Пушкин уделял этому очень большое внимание, придавал этому огромное значение. Ну, недаром же в более позднем своем произведении, в романе «Капитанская дочка»,
где, кстати говоря, тоже он прибегает к очень выразительному изображению метели, бурана даже, скажем, да, когда Пугачев оказывается вожатым для Петруши Гринева. К этому роману он предпосылает эпиграф «Береги честь смолоду». И вот в повести «Метель», как мне представляется, собственно, вот эта история совершенно невероятная, она как раз и обусловлена тем, что судьба вознаграждает, по абсолютному убеждению Пушкина, тех людей, которые ведут себя достойно. Боже мой, – сказала Марья Гавриловна, схватив его руку, – так это были вы, и вы не узнаете меня». Бурмин побледнел и бросился к ее ногам. Ну, а чего тут дальше-то расписывать? Дальше все и так понятно. Ну вот, такова повесть «Метель» в цикле повести Ивана Петровича Белкина. А в следующий раз мы с вами обратимся к очень странному произведению, в какой-то степени даже мистическому, к повести, которая называется «Гробовщик».